Дрони випускали і росіяни сьогодні по Україні. Протиповітряна оборона знищила 25 з 38 ударних безпілотників типу шахет. Але деякі з цих безпілотників знову полетіли в Румунію, бо там у прикордонних містах другу ніч поспіль оголошували повітряну тривогу, навіть підіймали винищувачі. А ось це а, їхнє місцеве видання оприлюднило відео, де вони знайшли уламки шахедів недалеко від міста Плауру, куди вчора залетіли ці безпілотники. У МЗС Румунії сказали, що і справді знайшли уламки цих БПЛА, але кажуть, рішуче засуджують дії Російської Федерації. Пане Романе, окрім рішучого засудження, щось може ще бути? То И будет буде це тоді, коли эти дроны вбьют людей? Ну, они должны уже начать их сбивать. Ну, то есть система противовоздушной обороны у Румынии довольно-таки неплохая. Достаточное количество и авиации, в том числе для авиации. дроны это легкая добыча в этом смысле. Они должны их уничтожать на подходе к Румынии. на просто принять решение и румынскому правительству, и натовской там квартире без, без НАТО, естественно, румыны сами не примут это решение. И пока они не начнут сбивать, россияне будут добираться до красной линии, я бы так сказал. Следующий заход это может уже быть по, либо по военным объектам, по каким-то базам, либо по гражданскому населению. И вот тогда возникнет опять вопрос, а что еще осталось у румын? выразить очередную великую озабоченность, допустим, там, или ограничиться, ограничиться невеликой озабоченностью, ну или там выкатить одну ноту протеста или две сразу напечатать, то есть тратить на это чернила или не тратить. Ну вот примерно так. Это, конечно, сарказм, но уже давно надо было, в конце концов, защищать свою территорию. Пока Страны НАТО не начнут, не примут решение защищать свою территорию всеми имеющимися средствами, которые у них есть. К ним будут лететь российские шахеды, российские mm -hmm. ракеты. Мы ж помним 22 год ракета Х-55, которая была выпущена с 95-го над Каспием, прошила Россию, всю Украину и практически большую часть Польши, не долетев несколько там километров, десятков километров до Германии. Поляки ее, наверное, не сбивали. Думали, долетит или не долетит. Наверное, еще эм, закладались на определенное количество денег. То есть спорили, дойдет или не дойдет. Ну, не дошла, не смогла, так сказать. Если бы на Германию зашла, было бы очень бы интересное движение потом после этого Шольца. Но поляки, опять же, почесались, сказали, что пограничный інцидент. Ракета пройшла по у по більше половини Польщі. Погранічний інцидент. Ну ні, грані це така у, у Румун. пока ж та то качальне стадія. Я так понимаю, що скоро пойдут ракети в Румунію, причому з бойовим пораженням іміння воєнних об'єктів. Давайте більше детально про ситуацію на фронті. Російські війська за місяць півтора не зможуть вести активні штурми одразу на багатьох напрямках і перейдуть в оборону. Кажет, про це командувач на Олександр Пивненко в интервью Украинформу. Каже, що наступальні можливості окупантів не безмежні, і вони скільки зазнають втрат, що очевидно, що через місяць-півтора не зможуть вести активні штурми. Пане Романе, але щось подібне ми чули раніше від інших високопосадовців України, що, начебто, росіяни от от перейдуть в оборону, що в них вже вичерпуються сили та запаси техніки, але ж ми бачимо, що вони як наступали, так і продовжують наступати. Почему? Они уменьшают э, географию. То есть, если считать там полторы тысячи километров, сейчас э, ширина фронтов ну километров 200. А, то есть, э, если смотреть по тому началу наступательных действий с зимы, э, то вот уже конец лета у них действительно эта география уменьшается. Я немножко не согласен с тем, что полностью, допустим, россияне перестанут наступать, однозначно не оставят наступательные действия, оставят достаточное количество резервов для наступательных действий на Донецком Восточном фронте, именно Донецком. Покровско-Добропольское направление, то есть общая попытка выйти на границы Донецкой области. Они задачу это такая стратегическая задача стоит выйти на границе Луганской, потом Донецкой, Запорожской, Херсонской области, то есть на то, что они прописали в свою конституцию, забрали наши пять областей и вписали в правовое поле российской конституции, они будут пытаться с помощью военной силы с их точки зрения восстановить суверенитет. Ну, то есть, а для нас это захватить наши территории. Потому география будет точно уменьшаться, то есть, скорее всего, свернут операцию в районе там, Харькова, может быть, попробуют где-то двинуться в районе Херсона, но опять же успокоиться, то есть по Днепру. Запорожское направление попытаются, вот сейчас у них действительно есть, может быть, месяц-полтора до конца лета, до начала дождей осенних, они попытаются где-то по запорожскому направлению срезать, может быть, Работинский выступ, вклинение так называемое наше, может быть, попытаются выдвинуться в сторону Гуляйполя или там на Новоселовку. Великую Новоселку, Времевку, Подвремевку, но это будут попытки не глобального плана. То есть, а потом они в конце концов усохнут, перейдут в режим обороны, оставив наступательные действия только на восточном направлении, по кровском направлении, так называемом, в зависимости от той ситуации, которая сложится на момент уже сворачивания наступательных действий на других фронтах.